Свист. Автор Александр Уманец. Ты уверен в этом? Отец звучал мягко. Да, мой голос тверд. Все продумано, мне на первое время хватит. Ну смотри. Я знал, что он нахмурил брови. Мы с мамкой подсобим кое-что? Вы лучше Сереже подсобите. Телефон становился все тяжелее, настолько долго мы разговариваем. Ему в школу скоро. Все, тогда до связи. До связи, Ванюш. И не дожидаясь, пока он найдет нужную кнопку, первым сбросил вызов. Выдохнув, я начал набирать номер хозяйки квартиры. Сколько времени прошло, а родители все так же обо мне заботятся, даже несмотря на то, что мне почти 20. Но пришла пора покидать родительское гнездышко, только бы закончить универ и найти нормальную работу, лучше нынешних подработок. «Алло!» Старушечий голос из телефона оборвал мои фантазии. «Алло, здравствуйте!» – уверенно сказал я. «Это Иван по поводу квартиры. Вы просили перезвонить, когда буду у подъезда». «Иван? Да, помню вас». Судя по интонации, она улыбалась. «Сейчас открою». И сбросила вызов. Что ж, мне оставалось только подождать. Когда двери подъезда запищали, я подхватил 2 спортивные сумки и нырнул в подъезд. Внутри витал дух старины, но в целом все чисто и не обрисовано, уже плюс. Лифт порадовал меньше. Стенки лифта изукрашены надписями маркера, панель с кнопками выглядела так, словно ее не меняли с момента пуска лифта. И номера этажей подписаны корректором. С горем пополам доехав на 6-й этаж, я постучался в нужную дверь. Там быстро зашагали. «Это вы, Иван?» – спросили за дверью. «Да, это я». Дверь открылась. На пороге стояла невысокая старушка в летнем сарафане и домашних тапочках. «Проходите, пожалуйста». Она жестом пригласила внутрь. «Сумки вот сюда». В квартире мне стало тесно. Маленькая прихожая с вешалками и шкафом. Прямо за хозяйкой вижу кухню. Слева 2 двери, ну а справа комната. «Проходите на кухню. Чего нам стоять?» Старушка пожала плечами. «В ногах, правда, нет». Кухонька выглядела чистой. На белом полу и белых кухонных гарнитурах не было видно никакой грязи. Разве что холодильник пожелтел от старости. Пока я разглядывал все это, хозяйка говорила и подливала чай в чашку. «Да, мебель вся старенькая, но все же аккуратная». Она поставила чайник и взяла свою чашку. «Мне главное аккуратность. А что старое, то ничего страшного». Я отхлебнул чаю. «Вы лучше скажите, а у вас нет ни тараканов, ни прочей живности?» «Да что вы!» Она выпучила глаза. «Нет у меня никакой живности». Она начала скрести чашку ногтем. Неужели я ее обидел? Старушка сидела смирно и смотрела в одну точку, покусывая нижнюю губу. Только сейчас я заметил, какие у нее острые резцы зубов. «Простите». Я поставил чашку на стол и скрестил руки. «Просто решил переспросить. А что с соседями?» «Соседи?» Хозяйка посмотрела на меня. «Достаточно шумные. Вы пользуетесь берушами?» «Нет, у меня крепкий сон». «Это хорошо». Она покивала и встала. «Пойдем в комнату?» «Да, конечно». Я встал и пошел за ней. Комнатка показалась уютной. Ряд мебели, большой стол, освещаемый 2 окнами, диван и ковер на стене. Все это так и веяло атмосферой прошлого века, неудивительно, если все это с того времени. Когда мы сели на мягкий диван, перед моими глазами всплыли воспоминания о бабушкиной квартире, настолько схожи чувства. «Как было сказано, мебель старая», — серьезно сказала хозяйка. «Но аккуратная», — я тихо перебил и продолжил. «Поэтому я с радостью заселяюсь». Я еще раз провел взглядом по комнате, и одна деталь зацепила взгляд. Это шкаф. Массивный и старый, напоминающий большой гроб. Старушка, услышав это, радостно закивала и встала. Она пошла по комнате, снимая с полок фотографии в рамочках.
по всей видимости, ее молодости. Но, подойдя к шкафу, остановилась и, сложив все фотографии в одну руку, пальцем другой начала царапать его. Царапала медленно и с усилием, что-то приговаривая. «С вами все в порядке?» Мой голос дрогнул. «А? Да, все хорошо, просто пристало что-то. Вы уберитесь в комнате?» Ее немного шатало. «Конечно, конечно». Я вскочил и сделал шаг вперед. «Займемся документами?» «Да», — каркнула старушка. «Пройдемте на кухню». Она развернулась, показывая фотографии. На каждой большой фоторамке, словно икона, был усатый дядька в военной форме и фуражке. «Мой муж, царствие ему небесное», — объяснила старушка. Когда с документами было покончено, я заплатил за 3 месяца вперед. Хозяйка, довольно пересчитав деньги, ушла, напоследок хитро мне подмигнув. Такая милая и такие странности, хотя, наверное, все дело в возрасте. Остаток дня был потрачен на уборку, нужно было разложить одежду, выбить ковер, протереть люстру и мебель. Когда очередь дошла к шкафу, я осмотрел его. Ну и старье. Громадное и квадратное, наверняка еще и пыльное. Протерев дверцы, я, увлекшись, резко открыл их и вдохнул клубы дыма из шкафа. Тьфу! Я также резко закрыл его. Там годами не прибирали. Еще чья-то одежда была. Пожалуй, войну за чистоту продолжу завтра. К счастью, завтра выходной. Когда спальное место было готово, мне осталось с облегчением лечь, накинув на себя тонкий плед. Только сон все не шел. Бросало то в жар, то в холод, то что-то давило, вынуждая сменить позу. Когда удобно лег, уже был готов уснуть, но тут... Скрип открывающегося шкафа разрезал тишину ночи, а в мою спину повеяло холодным воздухом. Ком застрял в горле, а в ушах звенела тишина. Пролежав долгую минуту, не в силах посмотреть, что там, послышался свист. Тонко и ровно звучало из шкафа. Тысячи иголок прошлись по телу, а ноги мелко задрожали. Когда свист умолк, я услышал шлепки по полу. Нечто шло ко мне. Окоченелыми пальцами я натянул на голову плед и поджал ледяные ноги под себя. В мой затылок ударило дыхание гостя. Тяжелое и хриплое, что-то холодное коснулось шеи, заставив содрогнуться. Со спины начал соскальзывать спасительный плед. Схватив его, я тянул на себя, не давая стянуть. Громко свистело над ухом. Поборовшись так, оно бросило попытки и ушло из комнаты, посвистывая. Да что же это? Мое тело дрожало, как при лихорадке. Мне это снится? Мозг не принимал реальность, а тело безудержно дрожало и потело. На кухне разбилась тарелка. Бежать. Бежать неважно куда, главное добежать к двери. Я начал медленно слезать с дивана, но пружины предательски заскрипели. С кухни стали доноситься шлепки. Пришлось запрыгнуть на кровать и вовремя. Оно в комнате. Слышны его хрипы. Будь проклята эта бабка. Живности у нее нет. Мама, папа, прошу, помогите. Сдерживая слезы, мне оставалось только ждать, а оно уже идет. В голове загудело, а веки потяжелели. Что произошло? Лежа на спине, у меня не получалось нащупать плед. Неужели это все сон? Нужно выпить воды. Как же жжет горло. И на балкон сходить не помешает. Что-то ударило по окну. Снова этот звук. Что это? Я посмотрел на окно, но тут же, сдерживая крик, свернулся, зажмурив глаза. 3 секунд хватило, чтобы рассмотреть 2 желтые точки, уставленные на меня. Гость здесь. Оно бьет по стеклу. Оно так просто не отстанет. Но и не нападает. Почему? Стуки стихли, но теперь нечто крадется ко мне. Оно хочет, чтобы я посмотрел на него? По моей ноге провели чем-то острым, отчего та вздрагивала. Что-то крепко охватило мою стопу, нечто резко потянуло меня, чтобы свалить на пол. Я со всей силы тянул обратно, вжимаясь в спинку дивана. Но оно не оставляло попытки.
хрипела, как собака, и тащила. Моя психика не выдерживала всего этого, и дикий крик вырвался с моей глотки, но оно тут же засвистело, и мое сознание угасло. Очнулся лежа на спине, нога безвольно свисала. Утренние лучи проникли в квартиру, давая понять, что уже рассвет. Можно было вздохнуть с облегчением, что уже светло, и темные силы наверняка отступили, но нет. Мой слух резал тихий свист. Этот кошмар выводил из себя. Хочешь быть увиденным? Пожалуйста. Я вскочил и посмотрел на источник звука. Что за... Человекоподобное существо сидело, сложив губы трубочкой, а я чувствовал, как что-то теплое течет по моим ногам. «Ой, а у вас мило!» Молодая студентка смотрела на ковер. «Спасибо!» – мило улыбалась хозяйка квартиры. «Так, что скажете?» «Я согласна. Цена небольшая и до вуза близко». «Хорошо. Вот только...» Старушка изменилась в лице. «Вы пользуетесь берушами?»